Я у себя в комнате. В обычной комнате обычного частного дома. Вскоре собираюсь лечь спать. Вы не поверите, но если я усну, шансов проснуться у меня просто нет. Дело вот в этом самодельном обогревателе. Смотрите, чтобы не замерзнуть, я включаю его на ночь. Вот он. Тот самый миг, который расколет мою жизнь на до и после. Именно так случилось в Киеве. Неспокойная ночь выдалась для жителей русановских садов. Сильнейший огонь уничтожает двухэтажный дом. Языки пламени вырываются наружу не только из окон и дверей. В некоторых местах уже прогорела крыша. Яркий свет среди ночи будет соседей. Встревоженные люди уже вызвали спасателей. Сюда примчались сразу несколько пожарных машин, но узенькие улочки не дают возможности одновременно подъехать к дому. Не теряя времени, пожарные бросаются тушить огонь и параллельно начинают выяснять, что случилось. А тут зараз кто живе? Должен быть. Должен быть. быть. Вот так, кто молодый, чи пожилые, ну, чи кто? Вот, вот так 45. Соседи говорят, что из горящего дома до сих пор не выбрался хозяин. Не теряя ни секунды, пожарные бросаются в огонь, а тем временем всплывает еще одна тревожная новость. А вы не в курсе, здесь Балоны могут быть? Да, был баллон. Есть баллон? Баллон был, был. На первом этаже, а там в углу. В правом углу. Благо, баллон с газом находят быстро и успевают вынести на улицу. Угрозы взрыва уже нет, но напряжение не спадает. До сих пор неизвестна судьба хозяина дома. Пока его ищут, на место пожара прибывает и бригада медиков. Буквально несколько секунд, и мы узнаем хорошую новость. Мужчину спасли, он живой, и врачи уже оказывают ему первую помощь. Тем временем заканчивают свою работу и пожарные. Они уже погасили огонь и даже знают причину его появления. Хозяин дома пользовался самодельным обогревателем. Именно он стал причиной пожара. Казалось бы, такая мелочь. Самодельный обогреватель. Хозяин дома пользовался им не первый год. Но, как известно, если в первом акте на стене висит ружье, то в последнем оно обязательно выстрелит. И вот настал момент, который сыграл фатальную роль в жизни хозяина дома. В один миг он потерял все, что наживал годами, и сам едва уцелел. Всего лишь один миг, и его жизнь изменилась навсегда.